Ю-ху-ху! Отлично! Я крутой! Ха-ха-ха! Сейчас я эти развалюхи обставлю! С дороги, старушенцы! Ой-ой-ой! Ах ты, прохвост! Я тебе еще покажу! Ого-го! Вот это каракатица! Подразню его! Эй, развалюха! Ты такой неуклюжий! Эй, с дороги! Стой! Простите! Что произошло? Это все парень на мотоцикле. Он спровоцировал аварию. Он поехал вон по той дороге. Понял, я его возьму. Водитель на мотоцикле, немедленно остановитесь! Ха-ха! Догони! Ах ты, прохвост! Умойся! Ай-яй-яй! Ха-ха! Меня никто не догонит! А где нарушитель? Ап! Мотоцикл есть, а его нет. Я обхитрил даже полицию. А теперь верну мой байк. Опа! Прием! Преступник пропал! Опа! Ха-ха-ха! Обдурил! Догоняй! Ах ты, прохвост! Ты у меня надолго засядешь! Эй! Эх! Стой, прохвост! Стоять! Ю-ху-ху! Меня не остановить! Ну все, достал! Сейчас я тебя прижучу! На тебе! Ай! Ай-яй-яй! Опа! Ой-ой-ой! Вот так! Отдохни! Ю-ху-ху! Старушка, с дороги! Ага, я ждала тебя, прохвост. Брысь, бабуся! На тебе! Я достала тебя, хулиган! Мой мотик! Что здесь случилось? Спасите! Арестуйте меня! Тебя? Ты же неуловим! Я тебя сейчас тресну! Скорее, пожалуйста! Эй, Ко, отпусти меня! Я ж просто гонял! Замолчи! Или мне бабушку позвать? Нет, нет! Я здесь посижу. Мне нужен заключенный Билл. Потерпите, скоро его приведут.
Быстрее, Билл, тебя ждут. Иду я. Заключенного Билла я доставил. Хорошо, у вас 5 минут. Физический контакт запрещен. Есть, капитан! Ха-ха! Привет, друг! Принес? Эй, никаких контактов! Все в корзине. Все, я отошел. Свидание окончено. Рад был повидаться, друг. Опа! Ха-ха! Ночью меня здесь уже не будет. Опа! Опа! О! Ап! Ап! Оба-на! Скорее! Опа! Бегу! Я освободил тебя, и ты за это мне должен. Сделаешь дело и свободен. Что нужно делать? Мне нужна эта машина. Хорошо, я достану ее для тебя. Приветствую. Заезжайте. Понял. Запускай. Поехали. У нас первоклассная мойка. Я рад. Моя машина скоро будет готова. Опа! Уже готово. Где моя машина? Я не знаю. Что? Стой! Эй, стой! Преступник сломал стену и сбежал. Ловко. Капитан полиции у телефона. Капитан, алло, у нас ЧП. Машину угнали. Скоро буду. Вот твоя машина. Молодец. Достань мне еще одну машину. Ты же сказал, сделаешь дело и свободен. Дел много. Мне нужна эта машина. Ладно. Привет! Дай мне клубничное морожка. Будет сделано, мэм. Пока! Эй! Стой! Это моя машина! Алло, капитан полиции? Я слушаю. У меня машину угнали! Не переживайте, мэм. Выезжаю. Задание выполнил. Теперь мы в расчете. Билл, угонишь для меня еще одну машину, и я тебе щедро заплачу. Ха, деньги — это хорошо. Какую тебе машину? Эту. Заметано. Покажите, какие машины купили у вас недавно. Вот, смотрите.
Понятно. А это что? Эту машину только что продали. Везем ее хозяину. Отлично. Спасибо. Стой! Объезжай! Я опаздываю. Слушай, пропусти, а? Не могу. Большая авария. Объезжай. Объезжай, объезжай, как будто у меня время есть. Не понял? Украли! Стой! Стой! Спокойно, я все держу под контролем. Машину вернем хозяину. Хорошо. Готово! Принимай работу. Молодец! Держи, заработал. А? Что? Руки вверх! Вы арестованы! Ой! Ай! Посидите, голубчики. Капитан, от тебя не скроешься. Закрыть камеру. Перед тем, как сбегать, помни это. Вот засада!